на одной из высоких точек Джодхпура. Мы сейчас с вами находимся. Умаид Бхаван – место, скажем так, отличается тем, что это крупнейшая частная резиденция в мире. В мире, именно так. И построена весьма уважаемым человеком Умаид Сингх. И строилась она не по прихоти, в принципе, господина Умаид Сингха, а в том, что в 29 году были проблемы именно в том, что фермеры испытывали нужду после засухи, неурожаев. И чтобы занять чем-то людей, а 1929 год, начало опять-таки депрессии, мировая экономика пошла на спад. И Раджа, как акт, скажем так, доброй воли, да, брал людей на строительство и вот воздвиг, привлекал английского архитектора, как бы не помню имя, но фамилия Ланчестер, который строил зал Вестминстерского аббатства. Да, его туда занесите. И сам он, Ланчестер, умудрился, он хорошо разбирался в индийской архитектуре, умудрился смешать все эти стили, и вот воздвиг это здание. Ну, примерно лет 15 он это строил. И на сегодняшний момент это крупнейший комплекс в Индии. Мотор. Съемка. Что характерно, акт неслыханной щедрости. Было потрачено 11 миллионов рупий за то время, за 15-е строительство. В принципе, 11 миллионов и сейчас хорошие деньги. 29-й, 43-й год, ну, делайте выводы. Это целое состояние. Да. Он включает в себя 347, что ли, комнат, я не помню. Ну, примерно так, 347 комнат. И потрачено 90 тысяч кубических метров мрамора. Умаид Бхаван – это дворец в городе Джодхпур. Одна из крупнейших частных резиденций в мире. В строительстве принимало участие 3000 либо 5000 рабочих. Оно заняло 15 лет. При строительстве не использовался цемент. Дворец построен и составлен таким образом, что температура внутри поддерживается почти постоянной, даже без дополнительных затрат на отопление или охлаждение. Строительство дворца было главным проектом улучшения города, проведенным махараджами в 20 веке. Дворец должен быть достаточно величественным, чтобы заменить форт Мехерангарх в качестве царской резиденции и символа княжества. Другой причиной стала необходимость предотвращения роста безработицы, ставшей следствием многолетней разрушительной засухи. Владельцем дворца сейчас является Гадж Сингх, махараджа Джодхпура. Он разделил дворец на 3 части: частную резиденцию для себя и своей семьи, роскошный отель и часть, открытую для посетителей, которая содержит музей с коллекцией живописи, оружия и других ценностей королевской семьи Джодхпура. Это красиво. Индия открывается совершенно с других сторон. Одна сторона, конечно, не для всех, вторая для европейцев. Ну, в общем, ребята, словами это не описать и не передать, это надо обязательно сюда приезжать и обязательно наслаждаться всей красотой Индии. Это вот набор, я какие, понимаю. посмотрите, наборы шикарные. Это они Вы их только использовали. посмотрите, ребята. Это что такое? Это трости. Это трость, наверное, да? А почему в конце
какая-то резинка. Но они же как-то тоже сбили. Может, атрибут какой-то власти. Вот эта палка для наказания, это точно. Может, даже и все. Я ее приобрету. И если что-то не по мне, Смотрите, ребята, какие стены. И какой розовый мрамор, да? и везде фотографии основателя. Да, вот он молоко. Внутренний дворик. Смотрите, как четко отточены, выточены все эти камни, все изгибы, все линии. Даже фонари не то сами сделаны. Jago please. Окей. Мотор. Предки у моих симка до сих пор называют. Мы их не посетим. Частная резиденция закрыта. То есть частная резиденция она закрыта для посещения. Музей, пожалуйста. Гостиницу мы проезжали. Это все один проезжали, это все один комплекс. То есть у моих Хаван это один комплекс, гостиница с музеем и частной резиденцией. Выжили, когда Урал переплывали. Да, прошли мы по зданию. Все, что могли, посмотрели. Дальше нас не пустили, потому что это все-таки частная территория. И она здесь как бы проживают еще махараджи. Поэтому вот что представлено. И вот смотрите, сейчас мы снимаем вход, парадный вход в саму резиденцию. Кто-то подъехал с желтыми номерами. Смотрите, какой дворецкий, или это охрана. Сложно сказать. Вот там ворота, въездные ворота. Также представлена коллекция машин Махараджи. Тут Rolls-Royce. Номера такие интересные. Мерседес. Самое интересное, что я смотрю по колесам, и все они уезжают. Потому что колеса не чистые, не как бы не законсервированы. Если через зеркало отсвечивают, правда, но они на ходу. Смотрите, что мы, ребята, застали. Встреча семьи Раджи. Вот, ребята, мы с вами посетили самую большую частную действующую резиденцию в Индии, штат Раджастан. Город Джодхпур. От вас, ребята, не забывайте лайк, колокольчик и подписка. Ну а мы путешествуем дальше. Оставайтесь с нами.